А где вы были поранены? Я был ранен в Иловайске. Вы выходили из оточения, так? Я не дожил до окружения, грубо говоря. Меня ранило 24 августа. Это как раз была зачистка. С 24 на 5 началось окружение. Уже почему? Потому что я в Старобешево, когда меня привезли в клинику раненым, то уже ночью бомбили Старобешево, уже пошло кольцо. Я просто я в окно больницы видел, как уже пошли взрывы. Я на сегодняшний день, я же говорю, по-прежнему считаю себя счастливчиком. Почему? Потому что мне удалось столкнуться с врагом, я его видел в лицо, да, грубо говоря, и получил пулю за это. Ну, а многие просто не видели даже боя. Они пришли двухсотыми и даже не видели боя. Они только увидели снаряды. Вот и все. Ну, у меня, допустим, родные, они не знали, куда я пошел. Ну, потому что я прекрасно понимал, куда я иду, и чем это все может закончиться. Я им не говорил. Когда уже начались там уже реальные боевые действия, то все, они меня... Ну, как ни крути, как ты не таишь его в мешке, оно проявляется, да. Я до последнего стоял, как бы, да нет, у меня все нормально, я устроился на работу, там, ну, как бы, на, на госслужащие, это, ну, такое. А мы потом уже же узнали в Мариуполе, ну понятно, что новости распространяются, это то все, а в Мариуполе у вас сейчас там то, а у вас там это, ну как бы начали ж сводить концы с концами, ну короче, я говорю так и так, ну вот там, когда узнали, что где я нахожусь действительно, в каком батальоне там, то все, начались соответственно вопросы, ну опять же пришлось рассказывать всякие разные вещи, там то радиостанции, то еще что-нибудь, поэтому да, на сегодняшний день даже, ну у меня родители как бы знают, да, что я попал там в больницу, ну все э, понимают. Я это как бы э, объяснил тем, что, ну у нас по, э, все, которые вернулись оттуда, все попали в больницу, как бы. Ну, то ли проходят комиссию или какую-то реабилитацию, ну с ногой там чуть-чуть неудачно подверну, подвернул, ну, так вот. Больше 500 пораненных прошли через лекарню Мечникова. Они все были важки и все потребовали частные. Допомоги, реанімаційної допомоги. І я дуже радий, що більшості цих хлопців ми допомогли. 99% змогли вийти з лікарні своїми ногами. Я пам'ятаю свій перший день, іменно перший бойовий активний бой, як так сказати, бойово кращення, да? коли в тебе стріляють пулі, надавали свістять, коли э, падають листя. То есть, когда их, э, про, зачесывают зеленку. Контер, э, война и Counter-Strike это разные вещи. Запасных и, жителей нема. Да, запасных. Э, и прокачать ты себя тоже не прокачаешь, там помощнее бронежилеты или еще что-то. И люди, которые думают, что поиграл в Counter-Strike и пройти на войну. Это, нет, ребята, это не то. Э, там ошибаешься один раз. Если ты ошибся, то ты все, ты лег. И ты уже не встал. Это не так, что у тебя убили, перезапустил, переиграл заново. Это разные вещи. То есть, да, но ну, была такая ситуация, когда э, мы там сидели, грубо говоря, прилетел снаряд, и у товарища на спине загорелись запалы с РПГ. То есть меня в тот момент оглушил. Я просто помню, как этот замедленный кадр потом, все, ну, все быстрее и быстрее, но ну, ничего не слышишь. Видишь, как кто-то ну, открывается рот, пытается что-то тебе говорить, но ну, ты его не слышишь. Ну, только понимаешь, он жестами показывает. Только в этом случае ты понимаешь, действуешь. Но вот именно в тот момент э, страх не присутствует. Вот когда там говорят, что вам вот, страшно, не страшно. Нет, страшно оно не бывает. Ну, то есть оно страшно уже после того, когда у тебя есть э, время подумать, когда ты остаешься наедине сам с собой. І ти сидиш, якби действительно що це дійсно війна, що це ти боевого сьогодні бойового товариша. Тобто, воно тебе приходит тільки позже. Як вам дається триматися? з вами психологи працюють? Працюю нас ціле відділення психологів і психіатрів, які допомагають і пораненим, і лікарям видержатися ці неприємності, які ми бачимо з цими хлопцями, які поступили з Донбасу. Допустим, я занимался, грубо говоря, частный бизнес, ну, то есть строительство. И в процессе учился. Как бы занимался ну, разными вещами, грубо говоря. Сначала начинал там подсобник, то все, пятое, десятое. Потом уже дошел до того, что у меня были свои бригады, все как бы было, уже наладилось полным масштабом. Мне как бы, ну, грубо говоря, эта война 300 лет не надо было. Ну, когда возникла эта война, и я понимал, что даже мое образование, оно мне как бы Ну не спасет то, что оно у меня есть. Да закончил я как бы юридический институт. То есть Да, по процессе пока работал, учился, то есть зарабатывал там и обучался. Закончил юридический институт, получил на сегодняшний день, имея высшее образование, еще раз повторюсь, МВДш я заканчивал институт который у нас находится здесь, на Гарина, Его я закончил. Но я понял, что можно два варианта. Можно пойти, как бы, упасть в кабинет и сидеть. Можно заниматься своим бизнесом, крутиться. И я плюнул, что мне это ну, не даст того, тем более, что творится сегодня на наш день в нашей стране. И я пошел, записался в первый ближайший батальон, который стоял на наш день. То есть поближе, который к нам. Потому что на тот момент было... Два, которые я знал, это батальон Азу и батальон «Днепр», который здесь. То есть я в него пошел, записался и, грубо говоря, само, с основания этого батальона я был в нем. Я пошел бороться с врагом, который пришел на территорию нашей Украины. Вот и все. И когда станет вопрос пойти в профессиональную армию, нет, я не пойду в профессиональную армию. Пойти именно как бы... Нет. Для этого должны люди быть, которые ну, родились, да, грубо говоря, военными. Я вообще по жизни создатель, а не разрушитель. Лучше я буду строить и отстраивать. Я не скажу, что я там великий боевик или этот. Ну, когда стал вопрос, надо взять оружие и идти воевать, я встал и пошел. Я не задумывался о том, чем это закончится. Я просто знал, что это надо сделать, потому что... Если сегодня откажусь я, завтра откажется мой товарищ, послезавтра мой сосед, а кто будет защищать нашу Родину? В нашей стране есть действительно те люди, которые могут вывести страну в правильное русло. Это те же, те же патриоты, которые вышли не за деньги, а за идею. Это начиная с Майдана и заканчивая э, сегодняшними волонтерами, которые приходят просто не за, э, не за деньги, не за что, а просто приходят помогать. Вот, это ну, патриотизм. Он э, рождается не где-то там, вот пришел, его взял, у тебя уже патриотизм. Он рождается изначально, изнутри. Он либо есть, либо его нет. Вот и все. Вот это только что прошел концерт, который сделали ученики 23-й школы, и мы побачили, что как хлопцы, которые пришли в войну, плакали вместе с детьми, здесь спали вражающие песни. Это, знаете, это такое єднання нации. Я очень рад, что хоть через войну, хоть через Майдан, но мы начали почувствовать людьми. Я? Я по жизни оптимизм. Я понимаю, что наступит тот день. Как говорит мой знакомый, да, наступит тот день, когда по нашей улице пойдет инкассатор, будет раскидывать деньги.